साक्षाद् हरितेन समस्त शास्त्रैः रुक्तस्तथा भवत एव साध्वी किन्तु प्रभुर्जा प्रिय एव तस्य वन्दे गुरुश्री चरणारविन्दम्। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। शङ्कर्षणकारणतयसायि गर्भोदशायि च पयब्धिशायि शेषश्च जशांशकला सन्निधानन्दखरामो शरणं ममास्तु। नमस्ते तु हलग्राम नमस्ते मुसलाय नमस्ते रेवतीकांत नमस्ते भक्तवत्स नमस्ते बलिनां श्रेष्ठ नमस्ते धरणीधर प्रलम्बारे नमस्ते तु त्राहि मां कृष्ण पूर्वज। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरातिशे नमः। भुजे वेणुं शिरसि शिखिपिच्छानु कोटितटे दुकूलां नेत्रान्ते सहचर कटाक्षं विदधते सदा श्रीमद्वृन्दावन वसति लीला परिचय जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते। वंदे नंद ब्रज स्त्रीणां पादुरेणुमभीक्ष्णश
यासाम हरिकथद गीतम पुनाति भुवनत्रयम् भक्ताभिहीन अपराधलक्षै क्षिप्ताश्च कामादि तरंगमध्ये कृपामयी त्वां शरणं प्रपन्ना वृन्दे नुमस्ते चरणारविन्दम्। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। At first, I pay my innumerable prostrated obeisances to the lotus feet of my most revered Gurudeva. Nitya Lila Pravishto Vishnupad Ashtattar Shatasi Srimad Bhakti Daita Madhava Goswami Maharaj, the absolute counterpart of Supreme Lord Sri Krishna, and pray for His causeless mercy to give me strength to sing the glories of Supreme Lord Sri Krishna and His personal associates, to purify my mind and to get exclusive one-pointed devotion to Supreme Lord Sri Krishna. I pay my innumerable prostrated obeisances to the lotus feet of my most revered Shiksha Gurus and pray for their causeless mercy to give me strength to sing the glories of Supreme Lord Sri Krishna and His entourage, to get exclusive devotion to Supreme Lord Sri Krishna. I pay my due respects to all who are present here. You are observing Purushottam Vrata. You have already heard there are three categories of devotees observing this highest sacred bhav of Purushottam. These three categories you have remembered: Swanishtha, Parinishtita, Nirapekha. As per teachings of Bhaktivinoda Thakur, we belong to the last category. The Nirapekha group, they want only satisfaction of Supreme Lord Sri Krishna, who is Purushottam. So, how to satisfy
Supreme Lord Sri Krishna. We are enslaved jivas, conditioned souls. If we speak something that may reach to the lotus feet of Supreme Lord Sri Krishna, may not. If we have got no pure devotion, there is little hope of our attempt to worship Supreme Lord Sri Krishna. For that we repeat whatever we have heard from the lips of pure devotees, how Brahma satisfied Krishna by doing prayers. If we can utter that, by which there is guarantee that Krishna will be satisfied, whether we understand it or not. Because Krishna graced Brahma, and Brahma could know everything by the grace of Krishna, and he was speaking about the glories of Supreme Lord Sri Krishna. In his prayers, we have discussed about only 2 verses, only 2 or 3 verses. There is one important verse. Our Srimad Narsingha Maharaj first reminded me about this. Tattenu kampang sushamikshamana bhunjaneva atmakritang vipakam hridvak babhuhir vihadan namaste jiveta ja mukti vadesha daevhak. Now, Vedapashmuni is advising us through the sayings of Brahma. He has written Srimad Bhagavatam with the Vedapashmuni. Who will get God? The persons who have got these 3 qualifications, they can get God. Others will not get. What are these qualifications? Tattenu kampang sushamikshaman bhunjanam atmakritang vipakam. If we generally see, we will not be able to understand. So, here Vedapashmuni has said, Shu Shamikshaman. Ikshaman means only to see. Shamikshaman means very carefully to see. Shu Shamikshaman, nicely and very carefully, if anybody sees, then he will understand under all circumstances Supreme Lord Sri Krishna is gracing us. Those who do not understand this, they are not eligible to get Krishna. We do not know what we did in the past. We do not know what will be in the future. When you see the present events, sometimes we become confused. God is not compassionate to me. He is not graceful to me. Because we do not see the adjustment. When we have the knowledge, our past deeds, and we know the future, then whatever is being done now
is all correct. When we see incorrect, then we become unbalanced. An elevated soul, emancipated soul, always see adjustments under all circumstances. So he is always calm and serene. We should know that whatever is done by Supreme Lord, who is all good, is for the benefit of all. And whatever suffering we get, it is due to my own bad actions. We get the fruits of our bad and good actions. Even in getting that suffering, if you see, only by seeing you will not be able to understand. If you minutely, with deep thinking and nice devotion, we see, then we will understand whatever is being done, whatever we have got by our own, by the consequence of our own action, good or bad deeds, it is by the will of Supreme Lord. It is all for the best. Then, if we remain calm and serene, then you can worship Krishna under all circumstances. Seeing the adjustment. After seeing this, who engages his mind, words, his heart means mind, words, and the senses of the body. Then he will be eligible to get Krishna, Daivat. He will get the ownership of the patrimony. Daivat is a legal term. He can get real father, a real master is Supreme Lord. We can inherit his property. We can, that is to say, we can get it if we serve him under all circumstances. Сейчас мы соблюдаем обеты месяца Пурушоттам. Как мы уже говорили, есть 3 категории преданных, которые соблюдают обеты этого самого высшего, самого священного из всех месяцев года. Сваништа, Париништита и Нирапекка. В соответствии с учением Шрила Саччидананды Бхактивинода Thakura мы принадлежим последней из этих категорий – Нирапекка. Нирапекка – это те, кто стремятся к одной единственной цели – к удовлетворению Всевышнего Господа, Шри Кришны, который есть Пурушоттам. Как? Каким образом мы можем удовлетворить Его? Обусловленные души, порабощенные материей, если мы будем говорить что-то, это может достичь Его, а может не достичь. Если в нас нет чистой, беспримесной преданности, то едва ли у нас остается какая-то надежда, что наша попытка совершать служение увенчается успехом. Поэтому мы не говорим сами. Мы повторяем те слова, которые мы услышали со святых уст чистых преданных Шри Кришны. В этот месяц мы повторяем молитвы Брахмы, молитвы, которыми Брахма удовлетворил Кришну. Поэтому если мы произносим эти слова,
неважно, понимаем мы или нет, мы можем снискать милость удовлетворения Шри Кришны. Брамха, это записано в 14 главе 10 песни Шримад Бхагаваты, раскаиваясь, вознес Шри Кришне молитвы, описывающие его положение, описывающие его сладость, описывающие его славу, его красоту. У нас нет возможности прочитать их целиком. А всего 2 или 3 стиха из этих важнейших молитв мы обсуждали. Есть еще один стих. Это очень важный стих. Таттейну кампам сусмик шаману, бунджаны ватма критам випакам, хридвак вупубхир, пидадхан намасте, дживетуя мукти паде садая бхак. В этом стихе Ведабьяс, повторяя слова Брахмы, дает такой совет. Он отвечает на вопрос, кто может достичь Бога? И он говорит, что тот, кто обладает этими 3 достоинствами, он может достичь Бога. Другие достичь его не смогут. И какие это достоинства? Таттейну кампам сусамик каману бунджаны ватма критам випакам. Если мы просто смотрим, мы не сможем увидеть ничего. Икшамана в этом стихе означает смотреть, просто смотреть. Самик шамана означает смотреть очень внимательно. А сусамик шамана означает смотреть внимательно, еще более внимательно и очень глубоко. И вот когда мы смотрим очень внимательно, очень глубоко, тогда мы сможем увидеть, что какими бы ни были обстоятельства, что бы ни происходило, это Всевышний Господь, Шри Кришна, благословляет нас. Это Его милость по отношению к нам. А тот, у кого есть такое достоинство, такое глубокое видение, он достоин того, чтобы обрести Шри Кришну. Бунчаны ватма критам випакам. Бунчаны ватма критам випакам означает, что даже когда я страдаю, даже когда со мной происходит что-то, что причиняет мне страдание, боль, я должен воспринимать это как последствия своих прошлых поступков. Мы не знаем, что мы совершили в прошлом. Но мы получаем последствия того, что мы совершили в прошлом. И мы смущены. Мы обескуражены. Почему это так? Почему со мной это происходит? Бог не милостив ко мне. Почему я страдаю? Но тот, кто видит очень глубоко, он понимает, все верно, все правильно. Если я страдаю, значит, я совершил какие-то поступки в прошлом, за которые я сейчас вынужден страдать. Те, кто знают прошлое и могут видеть будущее, такие освобожденные души, свободные души, они видят гармонию в любых обстоятельствах, что бы ни происходило. И поэтому они умиротворены. Они спокойны и умиротворены. Они знают, Всевышний Господь — абсолютное благо. Ничто не происходит без Его воли, и все, что Он посылает мне, все это во благо, все это в милость ко мне. Но я страдаю из-за моих прошлых, из-за моих собственных прошлых плохих поступков. Даже когда к нам приходят страдания, если мы просто смотрим на это страдание, нам это кажется страданием. Но мы должны смотреть
глубоко и еще глубже мы должны смотреть с преданностью Господу. И тогда мы поймем, тогда мы увидим. Эти страдания — это последствия моих собственных прошлых злодеяний. Эти последствия, они пришли ко мне по воле Всевышнего Господа, Шри Кришны, который есть абсолютное благо, и который желает мне блага, и от которого не приходит, кроме милости, ничего. Если мы видим эти страдания так, тогда спокойные, умиротворенные, да, мы можем поклоняться Шри Кришне, служить Ему в любых обстоятельствах, потому что в любых обстоятельствах мы будем находить гармонию этих обстоятельств с Его милостью и с Его волей. Тогда мы сможем занять свое тело, свои мысли, свои чувства и свои слова полностью занять в служении Ему, что бы ни происходило кругом, какими бы обстоятельства ни были. Хритваку Пурбиры Фитадхан Намасте. И тогда тот, кто занимает все, что у него есть, ум, слова и тело в служении Шри Кришне, независимо от обстоятельств жизни, тогда он становится достойным, чтобы обрести его. Дживета йо мукти падеса дайабхак. Дайабхак означает наследник. Он становится наследником. Дайабхак — это вообще юридический термин. Он становится наследником. Истинный обладатель всего, да, это Всевышний Господь, Шри Кришна. Он может стать наследником Всевышнего Господа. Он может обрести все, что есть у Всевышнего Господа, если он служит Ему при любых обстоятельствах. А таковы эти три качества, обладая которыми можно достичь Шри Кришну, не обладая которыми не достичь его никогда. One of our God brothers, the Disha, Mr. Bhakti Vigyan Bharati Maharaj, now he is the secretary of our institution. He spoke about an instance, a story, for an evidence of this. And I heard it, and I liked it. I also mentioned that story in different meetings. Our Guru Maharaj, when he heard this, he also attracted on seeing Narayan before him with four hands, Shankha Chakra, conch shell, and this, and also this mace, club, and lotus feet in four hands. His very sweet form by seeing. He was drowned in the ocean of bliss and was weeping. Tears were rolling down throughout. He has the desire to perform prayers to Narayan, but he is a little boy. He has got no knowledge. How can he sing the glories of Supreme Lord Narayan? Then Supreme Lord Narayan touched his cheek with the conch shell, and everything is revealed in his mind. And he was praying. He was submitting his prayers to Narayan, which Muni Rishis could not understand. Because it is through revelation it is coming. And Narayan was satisfied and told him to take boon from me. Then by seeing Narayan, Dhruva forgets everything about his previous
desire. I have come to perform worship of Hari to get property more than my father. He has forgotten everything. His stepmother's behavior. No, I do not want. I want you. Then Narayana said, oh, you have got this desire, you take. Sthana vidashi tapasi stitoham tvang praptavan deva munindra gujjam kachan vichan pravi dibbaratman shamin kritatri varangnayati. Yes, out of ignorance, I at first had the desire to get more property than my father. But I have seen you, I have got you. I am now blessed. I do not want anything. If anybody gets jewel by searching for a glass, a broken glass, or searching for broken jewel, is there any person? There is no fool in this world. He will take that glass piece and forsaking, giving up the jewel. I have got you. I am blessed. I do not want these worldly things. Like that. Друва был очень привлечен обликом Всевышнего Господа. А он увидел его о 4 руках с шанкой раковиной, чакрой, диском, лотосом и булавой. И он почувствовал очень сильное притяжение этого облика Господа. Он подумал, насколько сладостный, насколько чарующий облик я вижу перед собой. И он погрузился в океан блаженства. Слезы полились из его глаз. И у него возникло желание вознести молитвы на Нараяне. Но он всего лишь маленький мальчик. Нет никакого знания, а как он может воспевать славу Господа? О чем ему говорить? Тогда, поняв его желание, Нараяна коснулся его раковиной. И вся слава Господа, положение Господа открылось в сердце Друвы. И он стал возносить такие молитвы, так описывать божественное положение Бхагавана, что Муни, Риши, да, величайшие мыслители, величайшие мудрецы не могли даже этих молитв понять. Потому что это знание, его можно получить и понять только через откровение. Нараяна был удовлетворен и попросил Друву просить все, о чем он хочет. Просить у него благословений. Но увидев Хари, Друва, он забыл все свои прежние желания. Он он отправился в поиски Хари. Он захотел увидеть Хари для того, чтобы получить собственность, которая превосходила бы все владения его отца, деда и прадеда. Но сейчас, когда он увидел Хари, он почувствовал, что он забыл обо всем. Он больше ничего, кроме Хари, не хотел. Нараяна сказал ему: проси. Он сказал: нет, я не хочу ничего. Я хочу тебя. Ну как же, ты же забыл, ты же хотел, ты так много хотел. Тогда Друва сказал этот стих Стана Абилаш. Да, из-за своего невежества я хотел очень многого. Я хотел получить больше владения, чем владение моего отца, деда, прадеда. Но сейчас я чувствую себя как человек, который отправился в поиски битого стекла и нашел бриллиант, нашел самоцвет.
А если такой глупец, который оставит бриллиант и будет подбирать эти осколки разбитого стекла? Now it's going to be 8:30 because I'm going to elaborate this. Only one teaching we should get from this. Very carefully we should think. The whole history I have narrated here briefly. You go through 4th canto, Srimad Bhagavat, you will get the whole history. Now the teaching is here. You should remember the teachings of Suniti Devi and after that Narada Goswami. If you don't remember this, you will not be successful in your worship of Supreme Lord. Their teaching is, you should not accuse others for your suffering. You should remember this. Those persons who are enveloped by the universal energy of Supreme Lord, out of ignorance, they blame others for their suffering, for their difficulties. But the realist does not do this. Whatever suffering we get for our own actions, and some persons may be instrumental. Parents, they blame the children, children blame the parents, and husband is blaming wife, wife is blaming husband, the elder brother, the younger brother, like that. In this in this illusory world, we being enveloped by ignorance, we do this, we accuse others for their miseries. It's the wrong thing. You should remember, they are only instrumental, they are not the cause. I am the cause, I reap the fruits of our own actions. So we should not have any hostile mentality to anybody. We should try to rectify ourselves and do bhajan. Сейчас уже почти 8:30, а я не смог подробно рассказать и эту историю, и раскрыть эту тему. Но есть один урок в этой истории о Махараджи Друве. Один урок, который мы должны из этой истории извлечь. Это очень важный урок, я прошу вас быть очень внимательным к этому и задуматься об этом. Если вы хотите узнать все подробности этой истории, я призываю вас обратиться к Шримад Бхагавати, там вы узнаете все целиком. А тот урок, который мы должны извлечь, это учение Сунити Деви и Нарады, которые они дали Друве. Мы не должны обвинять других в своих страданиях. Мы никогда не должны обвинять других в том, что с нами происходит. В противном случае мы никогда не достигнем никакого успеха в нашей духовной жизни. То, что происходит с нами, происходит в результате наших прошлых поступков. Невежественные люди не обвиняют других. Те, кто осознали свое истинное «Я», никогда не занимаются этим. Они понимают, те, кто приносит им страдания, те, кто причиняет им боль, это просто инструменты, а виновник всего — это я. Дети обвиняют родителей, родители обвиняют детей, муж обвиняет жену, жена обвиняет мужа, старший брат обвиняет младшего и так далее. Все люди в этом мире обвиняют других. Все видят, что другие это причина, по которой они страдают. Но это ложь, это не так. Они просто инструменты. Они не являются причиной. Причина моих страданий — это я сам. Поэтому мы должны стараться исправить себя и совершать баджан, поклоняться Хари. I think it is too much.
Вопрос такой. I will read in Russian first. This question is from morning time. Это вопрос с утра. Другие вопросы потом. Вопрос такой. Человек, который воздерживается от удовлетворения чувств и от материальных достояний, да? Достояний, да? Ну, и, может быть, богатств и так далее, но при этом имеет помыслы об удовлетворении чувств и об обладании собственностью. Разумно ли он поступает? Question is such. Some person may avoid satisfying his senses. Try not to satisfy his senses. And try not to satisfy his senses and not to have any material property. But at the same time, he is thinking about about sense gratification. And he is desiring some property in this world. Is it wise or not? It's very say in Srimad Bhagavatam, our Guru Maharaj used to advise this for giving encouragement to us. Jata Saddha Matkatashu, Nidbinna Sarvakaroshu, Veda Dukkhatmanan Kaman, Parityagi Anishya, Tata Bhajeta Man Prita, Sraddhalu Tiranishya, Jushamanashya Tan Kaman, Dukkhatarkamsya Karan, Praktena Bhakti Jagana Bhajatama Ashagiri Mudi, Kama Hridajanashanti Sabbe Moi Hridistite. I cannot explain this, there is time, no time, but the substance of this is Jata Santa Matkatashu. I have got faith. I have got faith in the hearing of Krishna Katha. Jata Matkatashu. Nirbinna Karma Sarva Kunashu. I have got no desire to get any benefit in this world or after death in heaven, etc. I have got no such desire of temporary benefit, material benefit, here and hereafter. I know this karma, whatever we get by karma, its result is temporary. I know. Jasad Matva Nidbinna Sarva Karmashu, Veda Dukkhanmagan Kaman, and all the desires except the desire for service of Krishna. If you have got any ulterior desires, those desires are the cause of suffering. I know it also. I have got multifarious desires except in service of Sri Krishna. And I know these are the cause, this last is the cause of my suffering. But yet I am unable to control them. What can I do? Now, Dasadhumatkandi Binna Sarvakuru, Vedudukhanpadan Kaman, Parityagi Anishya. And knowing fully well, I am unable to give up these tendencies. What can I do? Tata bhajata man pritva. You should not give up bhajan. You continue worship bhajan. Shraddhalu, with firm faith. With firm faith, you go on worshipping Krishna. Tata bhajata man pritva shraddhalu dhiranishya. Yishamanasthan kamang dharkha darshanjakara. When you will not be able to control the senses, sometimes it is because impossible, then you accept it. But with condemning that I am doing doing harm, greatest harm to me by satisfying my senses, with this condemnation you would take, then it will be ultimately it will be removed. But with adoration you would take, then it will not be removed. With condemnation, if you are unable to check, Tata Bhajata Mang Shraddhalu, Dushamanasatan Kaman Dukkhadan, Praktena Bhakti Jagana, Bhajata Ma Ashakrimune, Kama Hridana Shabdi Mariti. About with the Bhakti Jog that I have stated earlier, we have to perform bhajan with one-pointed devotion. By performing bhajan, what will be the result? Bhajatama Ashakirine, bar, again and again, you should do it.
You are worshipping Krishna, your mind has gone to some other place. Again attract that, withdraw that mind from this, and again concentrate on it. By doing this, God, Supreme Lord Sri Krishna will enter your heart, His absolute knowledge, absolute bliss, absolute existence, and other evil ideas will be removed, purged out, when God will enter into you. He is all good. And goodness alive, descend, then all evil things will be removed gradually. There is no cause of being disheartened. Наш Гуру Махарадж, он давал нам такой совет. Он проводил нам эти слова Шри Кришны из 11-й песни Шримад Бхагаваты. Я не могу здесь об этом рассказать подробно, но смысл их такой. Джата Шадхо Маткатхасу. Это означает тот, у кого появилась вера в Харикатху. Вера в то, что говорят обо мне, то есть о Всевышнем Господе, мои преданные. Нирвиннах Сарамакаравасу. У меня нет никакого желания получать какие-то материальные блага. Я знаю, что все эти материальные блага, они временные. Я разочарован в карме. Я знаю, что результаты кармы, материальной деятельности, они в конце концов закончатся. Я не хочу этого. Веда Духкатмакан Кааман. Я прекрасно сознаю, что желания, любые желания, кроме желания чистого преданного служения Шри Кришне, эти желания, это вожделение принесет мне только страдания. Я чувствую, эти желания во мне есть, я знаю, какие губительные последствия они принесут, но паритяги пьянишварах. Я не нахожу себе сил, чтобы это оставить. Я не способен это оставить. Нет сил. Да что я должен делать? Тату бачета мам притах. Я не должен оставлять баджан. Я не должен оставлять поклонение Кришне. Я должен продолжать служить. Шадхалу дрида нишчаях. С твердой верой. Я должен продолжать служить Кришне, поклоняться Кришне, несмотря ни на что. Дюшаманаш чатан каман, дурко дарканш чагархаян. И когда я совершенно не способен контролировать свои чувства, я пытаюсь, но мне ничего не удается, а мне приходится удовлетворять свои чувства. Там мне приходится принять это, мне приходится согласиться с этим, но я должен делать это, проклиная себя и осуждая себя. Потому что если я принимаю это, осуждая себя, то в конце концов эти желания не будут удалены, они пройдут. Но если это принимаю с удовольствием, если принимаю это, оправдывая себя, никогда не пройдут. Практейна бхакти-йогина, бачато мааса кринманех. Бхакти-йога — это то, о чем я раньше уже говорил. Бхакти-йога, баджан означает безраздельная преданность Шри Кришне. Мы должны поклоняться Шри Кришне слушанием, киртаном, другим видом преданности, поклоняться ради его удовлетворения. Это бхакти-йога, это баджан. И асакрин, то есть снова и снова. Снова и снова означает, что наше внимание будет отвлекаться, да, мы будем оставлять это, мы будем уходить от этого, снова мы должны возвращаться. Снова мы должны возвращаться и продолжать баджан, продолжать служить. И что происходит тогда? Кама хритаджа нашанти сарвей мои хридистите. Тогда Господь, который есть абсолютное благо, является в моем сердце. И когда Он является в моем сердце, то никакой скверны, никакого вожделения, никаких желаний уже в этом сердце оставаться не может. В этом суть этого совета. Time to sing kirtan.
Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Jai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Jai Gaur Hari Bol Hari Bol Hare Hari Bol Hari Jai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari जय श्री गौरांग गांधर्विका गिरिधारी जीव की श्री श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा मदन मोहन
पंच तत्तात्मक श्री गौर हरि की श्री श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा गोविंद जी की श्री श्री राधा गोपीनाथ जी की जय नित्य लीला प्रविष्टो विष्णुपाद अष्टोत्तर शतसी श्रीमद भक्ति दयित माधव गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला प्रविष्टो विष्णुपाद अष्टोत्तर शतसी श्रीमद भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज की जय श्रील गौर किशोर दास बाबा जी महाराज की जय श्रील सच्चिदानंद भक्ति विनोद ठाकुर की वैष्णव सार्वभौम श्रील जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज की जय श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ सर्वस्वामी प्रभु की सहगना स्वरूप दामोदर गोस्वामी प्रभु की जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की जय श्री राधा कृष्ण गो गोपी गो गोवर्धन वृंदावन श्री राधा कुंड श्याम कुंड की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की सर्व विघ्न विनाशनकारी श्री नृसिंह देव की जय श्री पुरुषोत्तम व्रत की जय परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य तिदंडी स्वामी श्रीमद भक्ति रक्षक श्रीधर देव गोस्वामी महाराज की परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य तिदंडी स्वामी श्रीमद भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज की परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य तिदंडी स्वामी श्रीमद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की परम पूज्यपाद शिक्षा गुरु वर्ग की पूजनीय वैष्णव वृंद की समागत भक्त वृंद की श्रोत्री मंडल के श्री हरिनाम संकीर्तन की जय परम पूज्यपाद श्री चैतन्य गौड़ीय माताचार्य परिव्राजकाचार्य वार्य त्रिदांडी स्वामी अष्टोत्तर शत श्री श्रीमद भक्ति वल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज की जय समाज जय त्रिदांडी स्वामी श्रीपाद भक्ति निपुण निष्किंचन महाराज की जय समागत वैष्णव वृंद की जय हरिनाम संकीर्तन की जय गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।